Эм, Всем хай, ребята, сейчас я буду играть в Пони Таун. Сейчас мы будем... Подождите, что-то там... Еще будет обзор. Ой, какой обзор? Сериал по вот этому, а потом туториал по другому делаем. Ой. Чего так вот у нас получилось? Поэтому хаки-ваки. Господи. Ставим вот такие вот глазки. Вот делаем какого-либо цвета. Пишем код. Нет. Как вот тут у нас получилось? Вот, пожалуйста. Ладно. Спасибо за видео. Пока. Всех целую.